Ого! Что-то. Вы не... Ты ебать, да. Капец. И съебался, да? Не, вон стоит. Или разгонись. Тормози, тормози! Тормози, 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 тормози. Что такое? Твою мать. А что было? Да. Ну что такое, а? Игорь! Блять, ну ёб твою мать, ну куда ты, блядь, Кто едешь-то? виноват? Ну он виноват, конечно. На следующий день не помню. Что можно было? Ну, ёб твою мать, Вадик! Вот так вот, понимаешь? Один и туда улетел, живой он или нет? Придурок. Мама, подивіться, у них цветов. Ой, Коля, все не могу. Ой, ой, мамочка. Живой там? Ой, Коля, нельзя стоишь, тебе какая-нибудь. Опа! Опа! На красный полетел. Да, я сенсором там. Твою мать. Кто на красный пошел? Нормально. Вот долбоёб, блядь. Видишь яркий свет, люди
Вот они ненормальные. Вот чокнутые. Там еще Саша сейчас видит. Все, стойте. И сложно представить нам. Говорят, опять же ученые, что поговаривают. Я могу даже их назвать имена. Ян Пирсон и Патрик Такер. Витя, давай вперед отъедем. Давай вперед отъедем. Блядь! Придурок! Ёб твою мать, а! Говори. Включила. Пиздец, олень. Зашибись, приехали. Охуеть нахуй! Хоть заснял, блин. Ох ты, сука, ты драна. Кошки испытывали странную страсть, как и пушистый Они снова и снова. 3% новых отчетов, вероятность составляла 44%. Ну, так все быстро меняется в мире, причем в мире финансов. С вами был Алексей Завьялов. Удачи! А чего ты? Да мне похую, блядь.